Сегодня второй день соревнований проходит уже по чемпионату Украины по кикбоксингу. Вот. Я приехал как тренер, как мастер спорта международного класса, вот поддержать нашу молодежь, выступить достойно, чтобы уже у нас есть финалисты хорошие. Мы вот. пытаемся заложить в них тот костяк, который у нас заложили наши тренера. Вот. У меня тренер был Андрей Владимирович Пужельный. Вот. И пытаемся сейчас все наши вот эти вот знания передать молодежи, которые у нас нас были заложены изначально. Ну, довольно в Чернигове развивается кикбоксинг. Хорошо, это довольно молодой вид спорта. Кикбоксинга очень много детей занимается, молодежи. Вот сейчас чемпионат Украины проходит, а потом я лично сам планирую проехать. На чемпионат мира будет в Штутгарте в Германии. Там я уже буду выступать. В данный момент у меня сейчас не получилось выступить на чемпионате Украины, потому что была травма. Ну вот уже практически уже залечился. И буду выступать и да, своим примером. Тоже давать молодежи, чтобы они выступали, стремились к чему-то, к чемпионатам мира, чтобы хотели выступать тоже дальше. То есть есть стимул выступать, добиваться успеха дальше mm. пробовать как говорится на профессиональном уровне уже себя и с Киева большой привет городу Чернигову вот. команда выступила достойно не позорились плаги наши достойно показали себя на чемпионате Украины все хорошо выступили даже очень даже с большим преимуществом были конечно такие ну, и поражения но такие несущественные в основном большинство победило, выиграло. Много приехало с нами как раз на автобусе и родителей поддерживать. Это тоже очень хорошо. Большое спасибо родителям, что тоже поддерживается молодежь, вид спорта. И, и тоже занимаются своими детьми, активно, актив, занимаются активным образом жизни. Андрею Владимировичу и Ермилову Юрию Сергеевичу. Э, привела на форме мне родители. Он мне помогает в жизни. Э, в соревнованиях я выиграл в одной версии. И у меня еще три раздела, в которых я намерен побеждать. Мы из Бирного Тернополя. Сюди. Я почав ходити сюди, бо мій брат перший почав ходити. Мені дуже сподобалось, як він б'є. Він мене спочатку тренував, потім я прийшов на, до тренера Володимира Антоська, то він мене довчив багато всього. Я тепер маю багато призових місць. З половиною роки е, їздив в різні міста на виступи чемпіонатів України та інші змагання. Е, я займаюся фікбоксом. Е, мені це подобається, це розвиває в собі спорт, фізичні сили і різні навики. Виступав на різних чемпіонатах України, добився два рази перше місце на чемпіонатах України. Мене звати Максим Сневінський з команди СК Тернопіль рейн Команда найсильніше з цих учасників передаю привіт всім тернополянам. І ця команда дуже сильно Дякуючи тренеру Володимиру Антошківу Україні. тренер это ФТБ это Дальмисевич э, сборная команда Украины, города Бу. благодарить своих родителей и тренера за то, что они дали мне все, что я добился. Я хочу благодарить э, организаторов этой церемонии, из, особенно этого Геннадьевича Дворецкого, потому что они очень хорошо все работают советую вам приходить на кикбоксинг. Это очень хорошо для тела и для Если вы даже ничего не добьетесь, это ничего страшного, потому что это вам пригодится что завоевали золотые медали, это вот благодаря их стремлению, их нему, их не... они мечту свою осуществляют, что добиться вот звание мастера спорта и стать чемпионками мира. Они поставили эту цель, и вот сейчас добиваются, идут к этой цели. А моя задача – помочь им в достичь этой цели. Это в этом виде спорта 20 лет, Наша команда Черниговская занимает одну из лидирующих позиций в кикбоксинге на Украине в этой версии. Организация нормальная, в общем, все условия отличные, я думаю. И вот сейчас у нас подготовка идет к чемпионату мира, который будет проходить в Штутгарте, в Германии. И вот сильнейшие будут сейчас готовиться на этот чемпионат мира. чтобы заниматься спортом, нужно только желание. Остальное мы возьмем на себя.